очень часто обращаясь к Богу, согрешая, пытаясь каяться, мы воспринимаем Бога как тот, который, поскольку мы его обидели, то, естественно, и он к нам также относится. И ждем. Так, что теперь будет? Мы же знаем, когда мы кого-нибудь обидим. Жди теперь от него. И от Бога мы ждем того же. Даже обращаться к Богу с молитвой, даже наша гордыня и то протестует. Чего-то я должен перед Ним стоять, да еще на коленях, да кланяться. Забыли, что мы становимся не перед тираном, не перед царем фараоном. Мы становимся перед той любовью, которая смирилась до смерти. Перед любовью мы становимся, которая себя унизила ниже нас, которая готова к нам, готова прийти на помощь. «Все стою», написано в Апокалипсисе, при дверях, и стучу. Стучу, слышите? Кто стучит в дверь? Как нищий стучит он в дверь нашего сердца. Стучит. И кто отворит мне, к тому войду и вечеряю с ним. Поразительно просто.